Добрый день, дорогие друзья. Это снова я, ваш брат Приск из Монреаля. Это помощь из святилища. Помощь из святилища – это то время, когда мы встречаемся вместе, когда мы можем просто принимать Божье Слово, когда мы можем принимать наставление от Бога, когда мы можем принимать помощь, которую Бог просто дает нам, для того, чтобы нам с вами быть эффективными каждый день, для того, чтобы нам с вами на самом деле просто на нашем жизненном пути, когда мы сталкиваемся с различными ситуациями, для того, чтобы нам с вами быть экипированными. Экипировка нужна. И эта экипировка – это Слово Божье, это откровение из Слова Божьего. И сегодня, как я писал об этом, начинаю цикл, новый цикл под таким названием «Еще не вечер». Интересно, еще не вечер. Это правда, еще не вечер. И на русском языке мы понимаем, что это выражение может означать. Но я хочу подчеркнуть, еще не вечер. Еще не вечер. Что это означает, что еще время есть. Еще не все покончено. И не все потеряно. Еще не вечер. И как основу, которую я заложу сегодня, мы больше прочтем сегодня, я обозначу некоторые направления, и в дальнейших передачах я просто буду раскрывать то, что Бог вкладывает в мое сердце по отношению к этой теме. Я уверен, что ты будешь благословлен. И я знаю, потому что Бог мой, Он хороший Бог. Бог мой, любящий Бог. Бог мой желает помочь тебе, Он желает помочь мне. Бог мой не молчащий Бог. Это Бог, у которого ответ в устах. Да, так оно и есть. И за основу этой темы я беру прекрасную историю, когда Иисус Христос, наш Господь, Он накормил 5000 человек. Это, конечно, мужчин только считают. Это не считая женщин и детей. Конечно же, намного больше. И мы прочитаем с вами Евангелие от Марка, 6 главе. Эта ситуация происходит после того, как Иоанн Креститель, он был обезглавлен. Иоанн был обезглавлен Иродом. И эту новость оповедали Христу, что твой кузен, он мертв сейчас. И некоторые стихи из Библии говорят нам о том, что Иисус тогда сказал, Он отправился в пустынное место. И именно отсюда мы начнем, для того, чтобы понимать, куда мы пойдем дальше. Марка 6 глава, 30 стиха. Написано, и собрались апостолы к Иисусу и рассказали Ему все, и что сделали, и чему научили. Он сказал им, идите одни в пустынное место и отдохните немножко. Ибо много было приходящих и отходящих, как и есть. Теперь смотрите. И отправились в пустынное место в лодке одни. Народ увидел, как они отправлялись, и многие узнали их, и обежали туда пешие из всех городов. И предупредили их, и собрались к Нему. Иисус, вышедший, увидел множество народа, и сжалился над ними, потому что они были как овцы, не имеющие пастыря, и начал учить их много. Здесь написано, что Иисус начал учить их много. Это написано в Марке. Но Евангелие от Иоанна также добавляет, что Иисус, Он не только учил их, написано здесь, что Иисус, когда Он увидел их, Он сжался над ними
и также исцелил больных их. То есть мы можем понимать, что в это время, когда было много народа, священный народ, который пришли к нему, он увидел их, он и учил их, но он также и исцелил больных их. Дальше. И как времени прошло много, ученики его приступили к нему, говорят, место здесь пустынное, а времени уже много. Отпусти их, чтобы они пошли в окрестные деревни и селения и купили себе хлеба, ибо им нечего есть. Но евангелист Лука даже добавляет, пусть они пойдут купят себе хлеб и даже там поночуют. Лука так и говорит. Вот, слова Луки. Он говорит здесь такие слова. День же, это 9 глава Евангелия Луки, он говорит, день же начал склоняться к вечеру. И приступивший к нему, 12 говорили ему, отпусти народ, чтобы они пошли в окрестные селения и деревня, ночевать и достали пищу, потому что мы здесь в пустынное место. То есть Лука даже очень, не только пусть идут и там даже ночуют. Отпусти их, чтобы они пошли в окрестные деревни и селения и купили себе хлеба, ибо им нечего есть. Он сказал им в ответ, вы дайте им есть. Иисус говорит ученикам в это время, вы дайте им есть. И сказали ему, разве нам пойти купить хлеба динаров на 200 и дать им есть? Просто чтобы не открывать, когда мы читаем Евангелист Иоанн, он здесь говорит, что Иисус говорит так, потому что он сам знал, что он собирается делать. Если нам что-то неизвестно, Иисусу всегда известно. Мы не всегда знаем, что будет дальше, какой следующий шаг. Но наш Бог, которому мы верим, Он знает, что будет следующий шаг. Они не знали, но Иисус знал, что Он собирается делать. Это Иоанн нам об этом говорит. Вы дайте им есть. И сказали ему, разве нам пойти купить хлеба динаров на 200 и дать им есть? Но он спросил их, сколько у вас хлебов? Пойдите, посмотрите. Они, узнавшие, сказали, также другой евангелист говорит нам, что они пошли, они нашли у одного мальчика 5 хлебов и 2 рыбы. Тогда повелел им. И также Иоанн говорит нам, что Иисус, когда увидел это, он говорит, дайте мне их сюда. То есть он взял это у них, 5 хлебов и 2 рыбы. Тогда повелел им рассадить всех отделенными на зеленой траве. И сели рядами по 100 и по 50. Он взял хлебов и 2 рыбы, воззрев на небо, благословил и преломил хлебы и дал ученикам своим, чтобы они раздали им. И 2 рыбы разделили на всех. И ели все, и насытились. И набрали кусков хлеба и остатков от рыб 12 полных коробков. Аминь. Итак, тема моя еще не вечер. Я так именно обозначил эту тему. Другими словами, ученики подходят к Иисусу, говорят ему, Иисус, время уже позднее, и как Лука говорит об этом, уже вечер, пожалуйста, отпусти народ. А как бы Иисус говорит, нет, ребята, еще не вечер. Еще не вечер в смысле того, что я знаю, что я собираюсь делать. Еще не вечер в смысле того, что еще не закончено, все только начинается. Все только начинается, еще не вечер. Я не знаю сейчас в какой ты ситуации. Я не знаю, что ты проходишь, брат мой, сестра моя, дорогой друг. Я не знаю, через какие обстоятельства сейчас ты проходишь и в какой капкан, возможно, ты находишься. Или же в такой ситуации, в которой ты понимаешь прекрасно, что нет выхода, это тупик. Но я здесь. Я здесь, чтобы сказать тебе,
Słowem Bożym, że jeszcze nie wieczór. Jeśli dla uczniów to już był wieczór, jeśli для учеников ситуация означала тупик, потому что когда ученики даже говорят ему, я некоторые вещи опережаю, но мы пойдем дальше, потом постепенно. Даже когда ученики говорят ему, извините, даже на столько людей, нам нужно быть даже 200 динаров, это не хватит. Читая различные источники, они говорят, если перевести на наше время сейчас, это больше, свыше 10 тысяч долларов американских. Возьми эту сумму в то время. Это просто огромная сумма. Другими словами, они говорили, ученики так отвечали, не потому что у них было 200 динаров, не потому что они не могли купить это, просто чтобы показать, настолько ситуация безнадежная. Чтобы показать, потому что они, ученики просто хотели показать Иисус. Но безнадежная ситуация. Вечер, приплыли, картина репина. Все закончено. Иисус говорит, еще не вечер. Вы дайте им есть. Еще не закончено. У тебя есть решение. Еще не закончено. В твоей ситуации послушай. Что бы ты ни проходил, я говорю тебе, еще не закончено. Еще не вечер. Еще не вечер. Конечно, как я уже объявил, что это будет серия, и я сегодня только закладываю фундамент. Иисус хотел учить многим вопросам, многим вещам. Мы можем увидеть здесь, что минимум Иисус говорит им, смотрите, что можно найти, что у вас есть. Насколько важно, когда какая-то ситуация, что происходит, какая-то нужда, посмотри сначала у себя, что у тебя есть. Не сразу беги, потому что иногда у нас есть что-то естественное, иногда даже не нужно сверхъестественное, для того, чтобы восполнить эту нужду. Иногда у нас есть что-то просто естественное. Иногда то, о чем ты просишь, когда ты просто идешь, чтобы искать, что у тебя есть, ты поразмыслишь, ты можешь понимать, что на самом деле оно мне и не нужно. Или же оно мне нужно, но только не в таком количестве. Или оно мне нужно, но то, что у меня есть, не хватает. Это уже другая ситуация. Но, по крайней мере, первый approach, первый подход, посмотри, что у тебя есть в наличии. Знай, и нам с тобой нужно знать, что Бог наш, Он всегда знает, куда Он нас ведет. Он всегда знает, что Он собирается делать. Он всегда знает, как тебя провести через то, в чем ты сейчас оказался, или же ты оказалась. Бог знает все. Еще не вечер. Повторяю тебе, еще не вечер. В продолжении этой темы я буду раскрывать такие потрясающие вещи, которые благословят тебе. Но прежде всего сегодня я хочу закрыть основу. Первую вещь, которую я хочу показать. Эта ситуация, как нам говорит Матфей, что ученики Иоанна, когда они пришли, они взяли тело, и они прогребли, и они пошли сказать об этом Иисусу Христу. То есть эта ситуация, эта история происходит после того, как Иоанн обезглавлен. И Иисус, написано здесь, что Иисус, услышав Иисус, удалился оттуда на лодке в пустынное место один. Иисус удалился один в пустынное место. Эта история о накормлении, о насыщении 5000 хлебом происходит после того, как Иисус пережил настоящий шок. Он пережил что-то, знаете, эмоционально сильное. Ты скажешь, брат, как ты такой можешь говорить? Это же Иисус, как он мог пережить шок? Иисус был также человеком, Иисус также был Богом. Но есть также его человеческая сторона. Никто же из нас не может отказаться, отрицать то, что факт, что Иисус даже прослезился. Это Иисус Христос, это человек. Так же был. Но он 100% человек, он также 100% Бог. Иисус удалился один. Потому что он хотел провести это время, он хотел просто немножко быть один. И когда народ узнал о том, что Иисус находится, он пошел туда один, народ сбежался к нему. И он просто, знаете, и написано в другом месте, что дали ему знать, дали Иисусу и ученикам знать о том, что там народ просто ждет. Они не хотят уйти, их там целая толпа.
Иисус вышел к народу. Написано, что Иисус начал учить их. Но мне нравится здесь, в Марка, то, что написано, что Иисус, Он жарился над ними. Потому что они были как овцы, не имеющие пастыря. Я не хочу учить сейчас о пастырстве, нет. Я не хочу учить сегодня каких-то других вещей. Не. Я просто хочу показать, что Иисус, который сам только недавно пережил такой шок, Он смог найти в себе потенциал, Он смог найти в себе силу послужить другим людям, которые подошли к Нему с нуждой. Аллилуйя. Иисус Христос уединился, Он удалился один. Потому что ситуация, то, что Он прошел, это был Его двоюродный брат. И кроме того, что они были родственниками по плоти, также духовно Иоанн Креститель, это был предтеча, это был тот, который просто приходил перед, который анонсировал его приход, который как бы расчищал путь перед его приходом. То есть их миссия были взаимосвязаны. И фактически он потерял ближайшего соратника. И он уединяется, и к нему приходят опять люди, и он выходит к ним. Как же у нашего Господа огромная любовь. Как ты думаешь, если Иисус Христос, действующий как человек в то время, то, что он пережил шок и так далее, уединился, и он смог прийти к людям, послужить им. Послушай, Духом Святым сегодня нету такой ситуации, которая была у тебя или у меня, и которую мы бы звали к Господу, мы бы взывали к Нему, и Он не нашел бы время к нам прийти. И Он бы сказал: нет, я настолько занят, я настолько имею дело, я настолько шокирован, у меня другие проблемы есть, я к тебе не выйду. Нет. Иисус вышел к этим людям, и Он начал им служить. Он начал им проповедовать. И кроме этого, не только проповедовать, написано, что Он исцелял больных их. Дорогие, иногда мы с вами, я не говорю всегда, но бывают моменты, когда мы с вами, простите такое выражение, я сейчас не могу подобрать другое, прячемся за свои обстоятельства, чтобы перестать служить другим. Что, как бы мне самому тяжело, как бы мне самому трудно, какое служение сейчас. Запомни, всегда есть кто-то, у которых нужды, возможно, больше, чем у тебя. Всегда есть кто-то, которому ты можешь послужить. Твои трудности, твои обстоятельства, мои трудности или обстоятельства плохие, это не, так скажем, не являются причинами для того, чтобы ты и я, мы перестали служить другим людям. Это не причина, чтобы мы сказали: все, Господи, у меня сейчас столько проблем, все, я пока все бросаю, все, пусть там, когда будет время, вернусь к этому. Все, мне пока, я делаю оговорку. Конечно, есть момент, когда ты должен уединиться, разобраться с ситуацией и вернуться. Мы с вами должны быть здравыми людьми. Есть разные ситуации. Но тут я просто показываю, что обстоятельства, трудности, с которыми ты и я, мы сталкиваемся, не являются именно основой, не являются, так скажем, выходом для нас, таким возможным выходом из того, что все, сейчас я не могу, как это мы видим иногда в церквях, иногда в каких-то местах, пастор или там лидер, или там дорогие братья и сестры, сейчас просто не могу служить, я хочу уходить со служения, а что происходит? Ну, я себя не очень чувствую хорошо, или же, ну, сейчас у меня как-то с финансами трудности и так далее, и так далее. Дорогие, кто говорит вам, кто говорит нам, что те, которые служат, у них нет проблем.
У нас складывается впечатление, что у тех, которые за кафедрой стоят, или за тех, которые проповедуют, или те, которые выходят и ободряют, что у них нет проблемы. Они ангелы, просто Господь постоянно. Понятно, что Бог укрепляет их, но они также являются людьми из плоти и крови, которые тоже имеют определенные трудности, определенные нужды. Но они, проходя сквозь эти трудности, продолжают служить. Иисус Христос, на это закончу, наш Господь, будучи на кресте, Иисус, давайте рассмотрим эту картину, Иисус на кресте. Его оставили, его предали, его били, оплевали. И он теперь находится между разбойниками. Он сейчас сопричислен к разбойникам, к злодеям. Он, будучи на кресте, смотрит на картину перед ним. Он находит время служить этим обоим разбойникам. Он находит время служить разбойникам. Он на кресте, они также на кресте. У него крест не было выше, и у них меньше. Мы это, по крайней мере, не читаем. Я не знаю, как там, как рисуют. Крест, чтобы было больше, меньше. Я, честно, не знаю детали. Но я беру факт. Он на кресте, и разбойники тоже на кресте. Казалось бы, одинаковых затруднений. Но Иисус, будучи на кресте, Иисус Христос, будучи на кресте, продолжает служить этим разбойникам. Кроме этого, Иисус, будучи на кресте, молится от Тебя, Боже, прости им, ибо они не понимают то, что они делают. Иисус продолжает ходатайствовать, Он на кресте. И в это время Он продолжает заботиться о своей матери. Он говорит ученику, которого Он любил. Он говорит, вот это теперь твоя мама. И ты тоже. Вот теперь это твой сын. Как бы оказывая заботу о маме, как бы передавать теперь маме в надежные руки. Потому что мама сейчас потеряет сына. Но теперь будет другой сын, который сможет заботиться о ней. Представьте себе эту картину. Иисус, будучи в трудностях на кресте, продолжает служить. Поэтому я хочу ободрить тебя, я хочу сказать тебе, дорогой мой брат, сестра, друг. Когда я говорю служить, это творить добро. Когда я говорю служить, это исполнять волю Божью. Если ты не христианин, послушай, Иисус любит тебя. Делай добро. Приди к Иисусу Христу. Отдай Ему твое сердце. Поверь в Его Слово. И это Слово поможет тебе. Иисус продолжал служить, будучи на кресте. Ты скажешь, брат, ты не понимаешь мои проблемы. Ну, я не думаю, что ты на кресте сейчас. Я не думаю. Возможно, я не знаю, что ты проходишь. Я хочу просто одно сказать. Брат мой, сестра моя, друг. Иисус учит нас этим примером также, чтобы мы не фокусировались только на свои проблемы. Если бы Иисус только думал о том, как ему больно, как ему тяжело на кресте, как его ребра разрываются, как его суставы разрываются от собственного веса, он бы там. Не то, что он кому-то служил, он бы там только о себе и думал бы. Но он не занимался самосожалением, как бывает иногда у нас, у некоторых из нас. О, мне тяжело, о, как бедный мне, о, как мне трудно, кто мне поможет, о, как я. Конечно, с такими песнями нет времени смотреть вокруг себя, что я могу кому-то помочь. Но, дорогой мой, дорогая, послушай, мы вместе, Иисус на троне, это помощь из святилища. Ты благословлен, поделись этим видео. Поделись, пусть другой человек тоже будет благословлен. Это новый цикл, который начал, цикл передачи под названием «Еще не вечер». Почему я говорю тебе «Еще не вечер»? Потому что продолжай в трудностях служить. Бог знает об этом, и Бог видит это. И Он говорит тебе «Продолжай, еще не вечер». Значит, продолжение следует. Еще не вечер, значит, твоя жизнь изменится.
еще не вечер, потому что у него есть ответ для тебя. Еще не вечер. Продолжай верить. Продолжай верить. Вера есть осуществление ожидаемого. Служи и продолжай ожидать. Еще не вечер. Это был ваш брат Приск из Монреаля. Пусть Бог благословит каждого из нас. Пусть Бог хранит вас. Мы встретимся в следующую пятницу в то же самое время по вашим странам. Пусть Бог ободряет, вдохновляет тебя. Я молюсь. Я благословляю твою жизнь, твою семью, твой дом. Я благословляю вашу поместную церковь. И я провозглашаю. Еще не вечер в твоей жизни, в твоей судьбе, в вашем служении, в твоем здоровье, еще не вечер. В твоей работе еще не вечер, в твоем бизнесе еще не вечер. Продолжение следует. У Бога есть выход. Иисус говорит, еще не вечер. Я еще собираюсь творить новое в твоей жизни. Аминь. Пусть Бог благословит и хранит тебя с миром Божьим.